Ну все, хорошая погода. Пойдем со мной. Пошли поснимаем лесу. Тает твоя гора, Алиса, тает потихоньку. Что такое? Настроение рыже-позитивное. Уже утром поела, Сарча посидела, побегала, собак погоняла, запасы сделала. И все это только до 10 утра. Молодец. Все, весна пришла, и у Алисы нету активности, не хочет она со мной общаться. Так, чуть-чуть можно погладить, но не сейчас. Вот я если руку протяну, что ты скажешь? Нет, ничего. И скрип вернулся. Девочка дома, под кроватью, как вы видели из инстаграма, спит. Все у нее прекрасно. Она поняла на 5-м году жизни, что под кроватью либо на кровати гораздо лучше, чем на улице. Но вот сейчас она медитирует. Утренняя медитация лисы. Ладно, ладно, я пойду. Не буду тебя трогать. Отдыхай. У Арчи, кстати, такое же абсолютно состояние. Он точно так же... Что такое? Точно так же себя ведет. Абсолютно одинаково. Теплая погода, солнышко и пение птиц очень положительно влияет на лис.